Всем добрый день, меня зовут Александр, я являюсь руководителем отдела продаж в строительной компании ЭкоКамин. Мы находимся на территории Open Village 25, здесь проходит выставка. На данной выставке мы поставили небольшой летний домик, беседка, для создания загородного уюта на участке. Данный проект построен по каркасной технологии. Он идет с утеплением 150 мм по кругу, полностью с отделкой. И сердцем этого домика является камин от компании ЭкоКамин под названием Мадрид.